Під час тижневика безпеки дорожнього руху до 111-ї школи завітали патрульні, медики та рятувальники. Вони показали спецтехніку та відповіли на всі запитання. Дітям розповіли, як правильно переходити дорогу, основні правила, яких варто дотримуватись під час руху, як уникнути небезпечних ситуацій. Також наголосили на важливості носіння світловідбивних елементів на одязі. Сьогодні в рамках неділі безпеки дорожнього руху ми зібрали і інші служби, тобто ті екстрені оперативні служби, которые работают, которые взаимодействуют и которые, прежде всего, цель и задача – это помощь, оказание помощи при каких-либо ситуациях экстренных, неожиданных. Мы проводим с детьми такого рода мероприятия, ежедневно посещаем все школы Одессы, да, у нас 10 инспекторов, которые каждый день посещают школы, родительские собрания и так далее. Проводим разные мероприятия, такие как велоквест недавно мы проводили. В нашем учебном учреждении, к счастью, такая работа не ограничена рамками одной недели. Эта работа проводится ежедневно в течение учебного года. Эта работа охватывает абсолютно все классы нашего учебного учреждения с 1 по 11, но без сомнения с учетом возрастных особенностей наших детей.